Приветствую, это третья серия уже будет у меня по поджерику спорт по раздаточке. Пришла новая цепь, видите, тугая, не разработанная так как старая, она у меня тут лежит. Ну, на сравнение прикинули, ну, на глаз, конечно, не видать, но я думаю, при установке будет как бы даже заметно это, что новое есть новое, еще не притерто ничего. Ну, давайте будем собирать. Я уже зачистил все везде полностью, осталось собирать, садить на герметик, ну, обезжирить, конечно, и садить на герметик. Будем ставить валы на место сейчас. Так, цепочку обильненько полил маслицем. Блестит все. Ну, надо вставлять. Сейчас также смажем места подшипников, куда они восстают. Ну и дальше будем уже смотреть, что нам нужно. Так, установили валы на место, цепочку. Все. Не забывайте вилку ставить, а то мы начали ставить, а про вилку забыли. Вернулись обратно. Поставили вилку. Так, вот уже я поставил сверло, показываю, как новая цепь выглядит, в каком она положении. Ну все, в принципе, все отлично. Ах, скорость выключилась. Так, ну все, будем собирать дальше. Сейчас переворачиваем, ставим шестерни снизу, все стопора. Так, ставлю вилку переключения, забиваем, выставил уже, все, забиваем штифт, чтобы было всем видно, все, выставил, забиваем штифт и ставим пружину уже с этой стороны, фиксируем. Так, вал я вставил, все зафиксировал, пружинку, все, включил передачу и прокручиваем все, смотрим, все отлично, все. Ну, цепь новая, конечно, и сжатие совсем другое уже. Ну все, сейчас собираем отсюда шестерни, переднюю часть, все. Так, при сборке не забываем все смазывать маслицем, все детали ставить смазанные. У меня тоже маслица приготовлено в чашечке стоит. Все смазываем, не жалеем. Так, поставили вторую шестерню, поставили вилку, собрали уже все. Ставим стопорное кольцо. Ну и дальше собираем, уже будем готовить крышечку, обезжиривать и ставить все на место. Так, стопорное кольцо поставили, ставится жесткое такое, ставили отверточкой. Щипцами пробовал разжать, не получается, скользывает. Не плоские, были бы плоские, так разжало бы нормально. Ну, отверткой нормально все ставили его на место. Ну все, собираем дальше, продолжаем сборочку. Построил такой городок, чтобы поставить ее стоя. Сейчас обезжириваем по кругу. Также не забывайте одевать подшипничек. Ну все, что нужно, ставить на место. Все обезжириваем. Также эта крышка у нас готова будет. Сейчас обезжирим, также ее наносим сюда, как получается, на саму коробку наносим уже герметик и потом опускаем сверху, попадаем везде, смотрим, как бы окошки открыты, есть куда поглядеть, чтобы все встало на место, и
перекручиваем, протягиваем. Ну все, герметик я нанес аккуратненько, ровненьким слоем. И поставили крышку уже сверху. Сначала вал поставили один, потом уже остатки. Все на месте, все четко, все. Ставим болты, протягиваем с моментом затяжечки. Все, момент затяжки подскажу какой. Так, болты я уже вкрутил, взял динамометрический ключ, выставил 17 ньютонов на метр. Ну и будем протягивать пока таким моментом. Так, протянул на 17 с динамометрическим, сейчас взял другой динамометрический, выставил уже 40 ньютонов на метр и протягиваем уже 40 в два этапа, как бы получается у нас. Ну, как-то так вот будем. Мануал нашел только 2941, 29 у нас нету динамометрического ключа такого. Ну и выставил как бы среднее, ну не среднее, а взял 40, выставил 40 и протягивает на 40. Так, ну все, крышка протянута, поставлена, герметик выдавил сколько нужно. Так, внутрь. Ну и внутри он видим есть герметоз. Смотреть то на дальнюю стенку. Все пусть сохнет, просыхает ровненьким слоем, все хорошо. Так, обезжирили эту часть также. Унес герметику на крышку. И все устанавливаем. Так, ну эту крышку я протягиваю с моментом 17 ньютонов как раз. Здесь достаточно этого будет. Не надо тянуть больше. Так, ставим верхнюю крышку, нанес герметик также по кругу. Ну и все обезжирил и устанавливаем на место уже ее. Так, и также протягиваю с моментом затяжки. У меня вчера выставлено 17 ньютонов на метр. Вот так вот. И протягиваем. Нанес герметик на крышку. Здесь обезжирил все. Сейчас еще, ну, в принципе, масло ни к чему лить. Будем заливать, оно будет все здесь в масле. И так, и на цепь везде попадет. Так что сейчас пока ничего не буду. Цепь у нас и так в масле, он уже с нее сбегает, капает. Вчера я поливал ее. Вот, все. Давайте будем устанавливать крышку на место. Все, не забываем ставить шайбу, которая пружинная, поддерживает вал. Все, устанавливаю крышку. Протягиваем также динамометрическим ключом. Выставлено у меня 40 ньютонов на метр. Все, протягиваем их поочередность, крест-накрест, как бы. Так, устанавливаем стопор. Вал чуть-чуть приподнимем. И установим стопор, чтобы он у нас стал паз. Все протянул, все подсохнет сейчас герметик. Кому надо, могут убрать, мне не обязательно. Ладно, все, пока пауза. Так, ну все собрал, все приготовил, все на герметиках, поставил обратно фишки. С этой, правда, не помню, бля, пока оставил так висячий, уже по месту. Так, ну все, раздатка готова. Поднимаем автомобиль и устанавливаем ее на место. Коробка у меня на земле, раздатка. Сальник поменяю, обработал его маслицем, смазал. Все, запрессовываем. Там пока с той стороны старый у меня стоит, остается. Сальника нет второго. Подвезут, его поменяем тоже. Так, ну все, раздатку уже воткнули на место. Стоит на стоечке, держится. Сейчас прикручиваем. До конца ее обсаживаем. Она не до конца еще у меня. Ну все. Так, ну все, раздатку прикрутил, привязал все здесь по кругу коробки. Остается сверху две гаечки, на это мы будем делать из кабины. Вот то отверстие, где у нас рычаг стоит как раз. Кулиса переключения.
Все будем сверху ставить, там 2 гаечки закручиваем. Забрался в машину, да, и вон видно, одна гайка у меня наживлена уже, и вторая как раз под этим, вот здесь вот стоит. Все, также ее наживляем, протягиваем и спускаемся опять вниз. Кулису уже будем потом собирать. Все, протянуло тут болты уже, не болты, называть гаечки. И все, спускаемся вниз теперь. Так, ну все, раздатку я полностью уже прикрутил, все полностью поставил подрамничек, поставил передний кардан на место, уже прикрутил, протянул. Остается воткнуть задний. И все. Собирай, ну как бы собирать остается только кулису потом сверху еще. Кардан поставил, меточки мои. Совместил все по местам. Масло залил уже. Все. И также тут по меточкам. Ну, надо проворачивать, не видно где. А, нет, вот они. Вот они меточки мои. Одна, вторая. Все по меточкам, чтобы, как говорится, крестовины уже приработаны. Поставишь в другое место, может выйти какая-нибудь вибрация. Лучше бы этого не выходило. Вот так. Ну все, в принципе, опускаем машину, собираем кулису. А, еще защиту поставлю сейчас. И уже поднимаю, опускаю и ставлю кулису. Так, ну что, устанавливаю кулису, нанес герметик. И остается нам уже соединить. Сейчас. Так, да, и не забывайте пружинку, которая на рычаг. Отводить ее в сторону сюда чуть-чуть и рычаг вставлять сначала сюда. Вот так вот. Напряжим. Пружинка работает, как бы получается, если поднять ее кверху, она уйдет сюда, а напряжим она работает оттуда. Вот рычаг вставляем вот сюда вот. Вот в эту часть. Не знаю, как понятнее объяснить. Как-то так. Так, не знаю, видно будет, нет, но если посмотреть отсюда, вот. Я уже вставил ее. Это все-таки мне не показать. Пружинку я уже поставил, рычаг туда завел. И все, сейчас обсаживаю и протягиваем крышечку рычага. Так, ну все протянул уже, все. Не забывайте подключать трубочку вакуумную, чтобы вакуум откачивал оттуда. Ну и все, можем попереключать. Сейчас включил я первый, ну, задний привод включен, полный привод и пониженная. Так. Ага. Так, и вот пониженная. Ну все. Все отлично, засобируем. Сейчас опускаем пыльник, ставим резиновый сначала. Потом уже будем металлический засовывать туда. Так, заходит она хреново туда, мешается, как всегда, болт упирается в него. Но сначала заводим этот болтик чуть-чуть, потом приподнимаем и заводим уже дальний. Ну и сюда, конечно. Все, прикручиваем, протягиваем и ставим уже декор. Так, ну в принципе вот и все. Остается нам запустить автомобиль и выехать. Включим полный привод. И все, будем запускать. Сейчас лампочку уберу отсюда и будем выезжать. Так, поставим парковку. Включаем зажигание. Надо посмотреть лампочки как тухнут. Ага. Так, проморгалась и что? Передок. Пока, видимо, не запустишь.
Давайте запустим автомобиль, выключим передок пока. Полный привод включен у нас. Так, еще какая-то ошибка горит есть. Давайте включим пониженную. Ага, моргнуло, все, понижайка включена. Включим передок. Понять пока не могу, что это. Ну, видимо, надо тронуться. Ладно, пока заглушим, сейчас будем трогаться уже. Так, ну все, я выехал на улицу, еду на полном приводе пока. Нормально, когда притормаживал, слышно было, педальку маленько подпинывал. Ну все, давайте поднимем и посмотрим все. Так, ну, все вроде как бы сухо, все прилично. Сальник, этот сальник у нас не замененный. Это пока течи с него не видать. Как бы все сухенько. Все остальное проверяем, чтобы было герметично. Датчики все проверим. Все, в принципе, все. Можно звонить, отдавать автомобиль. Все отлично. Ух, выхлопная горячая. Так, ну все. Я думаю, на этом можем подвести итог. Всем спасибо. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите свои комментарии. Ну и всем удачи. Не забываем лайки ставить.